Эй, Миша, я живу, ты тоже живешь? А что ты мне тащишь? Типа, да. Знаешь, короче, сегодня пойдем в метро-паб, сейчас оторвемся. Ты давай, сейчас, переодевайся. Сейчас, мне же надо дорисовать. Нет, это оставляй все. Как? Давай, переодевайся. Мне нужно рисовать. Переодевайся, пойдем потанцуем. Точно? Да. Отвечаешь, метро-паб? Да. Я же бедный художник, у меня же нету. Художник? Да. Можно еще? Еще и мне. Не надо, я тебе нарисую, только завтра приходи, хорошо? Хорошо. Ладно? Все, завтра приходи. Потянись ко мне объятиями, плечи надежные я предложу, только лишь дай мне намек до зари, свою улыбку мне подари. Стану я для тебя океаном и героем из фильмов, из книг, и смогу сберечь твои чары, твой горящий огонь изнутри, и смогу донести до рассвета твои мысли, тревоги и сны. Потянись всего лишь ко мне. И смогу я однажды сказать, ты моя, ты навеки моя. Забыть, предать забвению невозможно. Твой голос, что шептал мне нежно. Ты жди меня, и я прибуду за тобой. Держась мы за руки, стояли у перекрестка, где ревность дождь будил в душе моей спокойной. Ласкал лик твой, с волос густых твоей стекая. А ветер с уст твоих сорвав слова, унес к своим прекрасным древам, где сред ветвей пушистых кукушка скудно нам в ответ пропела. И время лишь для нас застыло на мгновение, а светофор мигнул зеленым светом для встречи небывалой нам зари.